На сегодняшний момент кафедры военной подготовки обучает более 100 студентов Университета цивильного захиста Украины. По основной специальности это Организация пожарной безопасности в вооруженных силах, подразделениях и частях вооруженных сил. Срок обучения 2 года у них. Они здесь у нас находятся один раз в неделю, то есть получается 17 недель в семестр. 34 вернее, прошу прощения, 17 дней в семестр, 34 дня в течение учебного года. Организация занятий предусматривает Восьмичасовой рабочий день, где в пределах 6-7 часов занятий и 1-2 часа подготовки, Плюс час перерыв на обед. Выпускаем мы с кафедры офицера с воинским званием младший лейтенант запаса, которые в перспективе при их желании могут идти в вооруженные силы офицерами в управление пожарной безопасности вооруженных сил Украины. Офіцери управління пожежної безпеки служать в регіональних центрах пожежної безпеки і в пожежних підрозділеннях, які обеспечують пожежну безпеці військ і об'єктів міністерства оборони. Всі коли Олександр Національного університету цивільного захисту України Навчаюся на спеціальності охорони праці, щоб майбутньому стати інспектором по охороні праці. На військову кафедру прийшов для з метою по закінченню військової кафедри. получить специальное звание, специальное звание э, младшего лейтенанта. На військову кафедру я поступил с метою еще виховати из на с пражней якостью человека. В настоящий момент три выпускника университета Цивільного защиты Украины уже служат в войсках. Значит, это выпускники десятого го года. Ну, по фамилии я, собственно, честно скажу, не совсем помню, но список их есть служат на должностях инспекторов пожарной безопасности в воинских частях, заместителей командиров рот пожарной, пожарной безопасности, складов и арсенала вооруженных сил. И даже один начальник пожарной безопасности в воинской части. Тоже у нас есть такой выпускник вашего университета цивильного Естественно, мы здесь делаем акцент на обучение, на то, чтобы дать изначальные навыки, изначальные знания и какие-то реальные навыки. При прибытии в воинские части у них серьезные функциональные обязанности, связанные с пожарной безопасностью объектов. естественно, то, что они получили здесь, им необходимо применять непосредственно в войсках. Более того, мы даем основы знаний, а для того, чтобы развиваться и совершенствоваться как специалистам, необходимо дальше саморазвиваться, самостоятельно заниматься и, естественно, исполнять свои функциональные обязанности.